Лодка Береджер 430. Правильно сказано. В лодке места много не бывает. Ну вот лучше ящичек взять. Тарный. На него крышечку, садишься, рядом бак. Самое удобное место. Никаких ни сидений, ничего не надо. А в ящичек насосики, водичка, консервы, НЗ. Все, сложил там, что надо в ящичек, сел на него и погнал.